Да я и так встаю. Осталось только еще научиться грудью кормить. Ладно, пойду помогу бабушке Глебу успокоить. Ну вот видишь, из Фила получится прекрасный отец. Тебе с ним очень повезло. Будь здорова. Спасибо. Мне посоветовали к вам обратиться. Ты мне так всех птиц распугаешь. Пойдем в дом. Извините, пожалуйста, так все время. Не понимаю, чего тянешь? Хочешь, как я, одной остаться? Моя мама переживает, что я не замужем. Здесь заговоренные лепестки незабудки, роз и пиона, цветов любви. Ух ты! Нет, на самом деле я вообще не хотел бы браться за продажу квартир в новостройках. Ну, столько заморочек, а ты молодец, а? Ну, поздравляю! Ну, давай это дело отметим. Слушай, может, вечером, а? Мне нужно к маме заехать, внука навестить. Ох, у меня роман с самой сексуальной бабушкой на свете. Мои травы помогали Карине. Про наказ мой она помнила. Чтобы от недуга избавиться, надо открыть душу для любви. Ну что ж, пожалуй, я не могу отказать такому талантливому повару. И тяжело. Танюш, ты не заболела, а? Да нет, конечно. На ужине, наверное, перец в нос попал, да и все. Ой, вот видишь, правда. Да не волнуйся, ты же знаешь, у меня иммунитет, как у слона. Тань, а оказывается, для иммунитета слона 37,8 – это нормальная температура. Саша, перестань. Тань, значит так, я позвонил Алке, ты едешь в общагу, она за тобой присмотрит. Как Калки? Саш, подожди, а Алёша? А за Лешу не переживай, пожалуйста, у него еще вся жизнь впереди. Заразишь его как-нибудь, когда ему лет 12 будет. Саш, я марлевую повязку надену или в другой комнате отлежусь. Тань. Не поеду ни в какую общагу, и точка. Будь здоров, ну. Ладно, звони. Да температура опять немного поднялась, и кашель никак не прекращается. Ага. Ну ты давай, лежи, отдыхай. Главное, чтобы ты выздоровела, Тань. Ага. О-о-о! Все, Танюш, мне пора. У нас тут юбилей. Мы 5-й подгузник испортили. Вот это вот выпьешь до обеда, вот это вот после обеда, вот это вот в 6 часов вечера. А вот этим вот забрызгаешь по 2 пшика в каждый нос. Так, и вечером я поставлю тебе банки. Я поставлю тебе банки, склянки, сердце моего склянки. У-у-у. Так, Вась, давай иди отсюда, пока не заразилась. А чё иди сразу, сестр? Я вдохновляюсь происходящим вокруг. Правда, Павла? Вот, правду говорю. Вась, душа песни – это стихи, а не твои вот эти вот банки, склянки. Правда, Павла? Да где их взять эти стихи? Я же не пугачиха. Мне хит никто не напишет. Сходи в библиотеку, классиков почитай, Вдолка или Ахматову. Вот где нужно брать вдохновение и стихи. Надо сходить. Иди, Вась. Ну ладно. Вот свинство. Да, Кать. Ты смеешься? Кто их ест, твои пирожки? Что? Еще и отравленные? Ну, выкинуть, побойкать легко. Ладно, давай. Я надеюсь, что я приживусь в вашем мужском коллективе. Здрасте. Извините. Мужско-женском коллективе. Женщина в нашем деле очень полезна. Мужчину, например, опера. В квартиру пустит с опаской.
Юль, ты что, заболела? Николай Афанасьевич, туда, пошли. Ирина. Спасибо, я не ем сладкое. Проблема? С чего вы взяли? Вы обе. Труп Свердлова, 43. Заодно и познакомитесь. Личность остановили? Маничев Сергей Владимирович. Сегодня утром его обнаружил дворник, в доме не проживал. Ясно. Вот не зря говорят, что место рядом с водителем самое опасное. Фролов Артем Викторович. Да. Уголовный розыск. Нам нужно задать вам несколько вопросов. Пожалуйста. Какая-то ошибка просто на въезде, кто-то перепутал номер квартиры, я не знаю. Ну, ладно, это мы проверим. Ой, Будьте здоровы. Скажите, а что вы делали вчера между 9 и 10 часами вечера? А может быть, какие-то посторонние крики или шумы слышали? Нет, ничего не слышал. Пока. Гантель была без отпечатков, со следами крови. Так что теперь ваша очередь рыться в мусоре. А вы зря молчите. Извините. Я, конечно, могу все изложить. Выше вас на полголовы. Вы как его ударили? Ну как, я же... Ну, он же в машине был. Так. Сидел. Ну, то есть он выходил из машины, и ну, я подошел и ударил. А вы можете? Расскажете? Ну, мы хотели дождаться результатов экспертизы. Фролов на допросе подтвердил свои показания. Какая еще к чертям экспертиза? Так, сейчас все узнаем. Так мы же хотели еще раз опросить Фролова и поговорить с его женой. Да? Плохо, конечно, но два признания по мне так многовато. Да? Скандалы, измены, дети отдуются. Будь здоров. Ой. У меня новоселье сегодня. Дети ничего не знают, и Вовчик не факт, что придет. Если бы ты со своим огромным опытом экономиста меня поддержала… Все, завязали. О, Господи. Ну и специй ты набухал, кулинар. Юлию? Наконец-то. Я до вас добралась. Хотя бы указатели повесили. Здравствуйте. Здравствуй. А еще никто не проходил мимо. Кого душа-то ко мне ведет. Знаете, я душе не доверяю, мозги ненадежнее будут. Извините, я не заразная. Заходи в дом-то. Всех врачей обошла, говорят, здоровы. А у меня раньше только хронический танзелит был, но когда уволили, миндалины прошли. Теперь вот чихать начала. Понравилось Юлии, что муж втайне от нее решил кафе открыть. А я нет. Можете на пару минут мой неуемный кулинар? Ага. Как бы ты не просчитался, в принципе, как всегда. Иди домой, у тебя простуда. Какой домой? Ты же без руки. Такое дело ввязался без меня. Вот поэтому и без тебя. Хочу доказать, что сам могу. Привет, закрываюсь. Что? Почему? Ну что, показывай, где тут у тебя налоговая отчетность, документы. Что это кошмар? Ну, черт ногу сломит!
Давай. Ой. Чихать я прекратила только на время, а вот опять снова началось. Хотя отвар ваш дыхала, советы слушала, мужу кафе позволила добровольно заниматься. Ну и плохо тебе от этого было, что место главы семьи уступила. Да в принципе нет, я выспалась за все года. Но пока я спала, мой муж криворукий умудрился все испортить. Теперь у кафе долгов больше, чем пирогов. А ты уверена, что мужчина... Хотел. Значит, будем пробовать снова. Пироги печь не разучился? Да нет. Ну, да, отлично. Ты пеки, а я буду твоим директором. Послушала меня Юлия и решила мужу помочь. Да только сложно ей было пока со своей натурой совладать. Не ставить себя головой над мужем, а равной с ним быть. Точнее, директором кафе. Вызывали? Да, будет задержка по зарплате. Ну, хорошо, потерплю, если не очень долго. Иди. Кстати, как там Петя? Питается хорошо, спит в пижамке? Что? Слушай, вот только не нужно бедной овечкой прикидываться, а? Ты мне, гадина, мужа увела. А что, сознаться не хватает духу? Да вы себе что позволяете? У меня муж и 3 детей. Мне когда еще вашего Петра нянчить? Знаете что, я увольняюсь. Не хватало мне еще разборок с сумасшедшей истеричкой. Муж ушел. Даже не знаю, где он сейчас. Думала, к технологине сбежал. Но, как выяснилось, у него самой полная горница. Жалеешь о ссоре с мужем? Да, конечно, жалею, Господи. Мы вместе на нервах были.